Сейчас посмотрим. Что это? Скрим. Вспомнил. Этот канал. Подписывайтесь на него. Вы там найдете много контента. Он снимает дуэли и фрагмувики. Подпишитесь на него, ставьте лайки под его видео, и тогда он будет рад и будет выпускать видосы чаще. Не буду вас задерживать к видосу. Погнали. Всем здорово, с вами я, Хайповый Сухарик, и это мое видео, уже не фрагмуви. Итак, в этом видео я буду покупать бокс и буду играть в катки с тем оружием, которое у меня выпадет. Давайте сначала выберем бокс. Я хотел бы открыть Rival, потому что на моем аккаунте он такой более-менее везучий. Я его, конечно же, одену. Так, мне выпадает пилот. Ладно. Надеваем пилот. И всю катку мы будем играть именно с пилотом. А вот у меня петух P90 с другим скином. Вот такой у меня скин сейчас на P90. А вот какой вот этот. Посмотрим, сколько он стоит. 5,005. Посмотрим. Пилот мне нравится, да, он такой красивый. Но мой любимый скин это, конечно же, карбон. Но показывать я вам не буду, чтобы не задерживать. Так вот, наша катка только что началась. Я закупил себе P90. Так, пошли на мид. Блин, сам себя ослепил. Плохо. Так, посмотрим. Блин, меня убили. Так. Идет по апартаментам. Не умрите. Вот только жаль, что я зашел, когда было, 5-0. В пользу террористов, как вы сейчас видите, О, попал гранаткой. Он хорошо играет. Только я не знаю. Я на последнем месте. Так, посмотрим. Мне нравится скин Pro, тем более Статрек. Досмотрелся. Сейчас мы будем с вами играть. Посмотрим, нуб я или нет. Я просто только что проснулся и с просони играю. Но мне не хватает на P90. И если мне не хватает на P90, я покупаю пистолет любой и играю с пистолетом. Так, пошлите на балкончик, посмотрим. Есть ли кто-нибудь в апартаментах? Посидим, посмотрим. Так, пошлите лучше, потому что тут никого нету. На миникарте видно, что они все где-то там вдалеке от меня. Так, я испугался, я думал это... Так, АК я не буду брать, потому что АК запрещено. Так, АКР... я не стану выкидывать на всякий случай. Вдруг поставили бомбу. Только сейчас это заметил. Так, посмотрим. Побежали. Мой тиммейт, довольно нормально, наверное, играет. Он ветеран.
Ай-яй-яй, сзади. В последний момент оклемался. Блин. Так. Бомба взорвалась. Им последний раунд, чтобы они победили. Придется вытаскивать по-любому. Так, берем юмпик. Ну, потому я никого не убью без юмпа. Я с юмпом довольно так хорошо играю. Фу, чуть самого себя опять не ослепил. Так. Пошлите на мид. Так. Уф. Я уж подумал. Так. Их там переубивают уже. Убивают, молодцы. Видно прогресс, когда я зашел за их команду. Ай-яй-яй-яй. Пингер, я его знаю, это Пингер. Он очень слабый, потому что он пингует. Давай. Блин. Если я его сейчас не убью, я не знаю, что я сейчас. Пацаны, молодцы. Так, я самый ценный. Так. Вот интересно, в каком я месте? Смотрим. Так. Так. Теперь пойдем на длину. Ай-яй-яй, сзади. Блин. Ну, тупо я играю, да, тупо. Ну, я не нуб. Я, когда разыгранный, я довольно нормально играю. Так. Посмотрим, куда он сейчас пойдет, кстати. Пошел на их базу. Посмотреть, есть ли там калаш или нет. Если бы там был калаш, я бы взял. Чисто потому, что я обожаю калаши. Особенно АК-47. Только жаль, только в первую часть стендоффа добавили АК-47, а в стендофф 2 не добавили. Там только АКР добавили. Это очень жалко. Так. Теперь. Закупаем. О, как раз хватило на P90. Офигенно. Так, посмотрим. Кидаем флешку. Уже себя не ослеплю. Блин, когда все хорошо, а вот сейчас все норм было. Так. Давай. Все. И опять же, я ценный сейчас игрок. Так. Посмотрим. Я бы хотела взять ФАМАС, но не буду. Потому что ФАМАС это мое любимое оружие за команду спецназовцев. А за команду террористов, ну, вы уже поняли. АК-47. Так. Ай. Больно. Самому больно. Ну и Пингер остался. Ну, самый легкий. Так. Пошлите на мид, что ли? Пошлите на мид. Я хочу на мид идти. Хочу пойти на мид. Я, похоже, своего же ослепил. Ну ладно. Погнали, тогда проверим длину на всякий. И лонг.
хоть салон проверить. Так. Так, давайте, блин, дым. Фу, мне повезло, что это пингер был. Мне очень повезло. Погодите, сзади кого-то убили, но... Не, пошлите лучше, не. Не-не-не. Кто-то там остался. Так. Блин, это очень напряженно. Это очень напряженная игра сейчас. Лишь бы он не поставил бомбу. Если он сейчас поставит бомбу, это вообще капец. Я не знаю. Так, тем временем осталось, недолго так времени-то. Когда я победю, когда я его смогу победить, что... Поставил бомбу, блин! Еще бы чуть-чуть, и я бы выиграл. И дальше раунды были бы получше. Ну, сейчас уже для меня... я не как хороший игрок играю, но я играю как такой себе. Так. Лишь бы я еще успел потом еще раз диффузить. Посмотрим. Нет. Блин, все, диффузим. Потому что, может, его здесь нет. Ай-яй-яй. Я не понимаю. Не. Он умный, да, он понял. Он знает, когда нападать. Ну, что я могу сказать? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Переходите на канал, который я оставил в описании под первым роликом. Всем пока.